Всем привет, меня зовут Аида, добро пожаловать на мой любимый YouTube канал «Вкусно по-корейски». Сегодня у нас очередное видео про рамен. Давно я уже не снимала, во-первых, видео про рамен, во-вторых, не было давно таких видео, в которых я бы рассказывала какую-то информацию. В последнее время все рецепты, поэтому соскучилась по такому формату, решила сегодня снять такое вот познавательное видео. И плюс еще было несколько вопросов. Вы интересуетесь насчет раменов, насчет вкусов, насчет составов, поэтому это видео посвящено, можно сказать, ответам на ваши, на интересующие вас вопросы. Я для сегодняшнего видео купила 2 рамена, но сегодня первый раз буду снимать рамены, такие не те, которые нужно варить, а вот такие коп-рамены, то есть в таких пачечках, которые просто нужно заливать кипятком. Первый вот у меня доширак от компании по льду, вкус говяжий, такой классический рамен. И второй тоже компания по льду, One to Cook, это у меня вкус кимчи. Как раз таки вот девушка интересовалась по поводу раменов со вкусом кимчи. Буду рассказывать все по порядку, и начну я именно с доширака от по льду, потому что есть очень интересная история, и в России всем известна тоже эта марка доширак. Неизвестна марка по льду, но вот доширак все знают. Почему так? Вот я вам сейчас расскажу. Очень интересный факт про именно этот вид рамена. В России, несмотря что это корейская продукция, в России она популярнее, чем в Корее, не знаю, в 1000 раз, потому что в Корее мало кто кушает именно вот такой вид рамена, именно доширак. Начнем с названия доширак. В России доширак это просто название с быстро завариваемой лапши. В Корее значение совсем другое. Я уже говорила, просто хочу вам напомнить, что раньше в корейских школах не было столовых, поэтому дошираками называлось то, что мамочки готовили для своих детей в школу, для перекуса. То есть это были коробочки, в которых был рис, какие-то закуски, это и называлось доширак. Да и сейчас называется, даже есть множество кафе дошираков. В таких подносиках много-много закусок, мясо либо курицы с рисом, это и есть доширак. Но потом со временем вот компания по льду начали выпускать такой доширак в виде лапши. То есть дети в свободное время от учебы на переменах просто заваривали, можно было быстренько покушать, удобно и вкусно. Но все равно в Корее не стал супер-мега популярным, и вообще такого большого интереса именно такой вид доширака не вызвал у людей. Но в какой-то прекрасный день производители вот этого доширака вдруг узнали, что в городе Пусан, в корейском городе, вот этот вот доширак, вид этого рамена стал пользоваться огромным спросом. Просто скупали очень много. Они не понимали, в чем разница, потому что Пусан тот же самый город Кореи. То есть и здесь корейцы, и в Сеуле корейцы, и в Пусане корейцы. Почему же только там вот такой вот огромный спрос? Почему так стало? В Пусане находится большой порт, международный порт, и туда, конечно же, приходят корабли из России. Оказалось, что вот люди, которые были на корабле, то есть работники, они, когда искали, чем бы перекусить, конечно же, азиатская еда совершенно другая, она отличается от нашей, и для них были странны все эти запахи, вид этой еды, и они вот нашли такой вот рамен, доширак в магазине, попробовали, им очень понравилось, и каждый раз, когда приплывал, точнее, корабль туда, они скупали очень много, чтобы забрать с собой, то есть домой, да, еще раз покушать. Появился большой спрос. Ребята, которые вот работают в этой компании, они поняли, что нечего нам здесь делать, раз здесь спроса нет, давайте поедем в Россию. Поехали в Россию, открыли большую компанию и начали уже делать дошираки там. Но те дошираки, которые продают в России, кстати, там нет названия вот этой вот марки по льду. Пишут просто доширак. Поэтому вот такая вот интересная история. В России он намного популярнее, чем в Корее. Но, не знаю, мне нравится чем доширак в Корее. Наверное, потому что я уже привыкла к вкусу от корейской еды, потому что, конечно же, в России, если мы сейчас возьмем
доширак из России и этот доширак корейский, и заварим его, будет совершенно разный вкус, потому что, естественно, в России подстраиваются под русских людей, под их вкусы, и немножечко, конечно, вкус, даже не немножечко, для меня он совсем другой. В Корее он более насыщенный, но и более, конечно, острый. Поэтому, если будет возможность, вы просто сравните, вы поймете, что реально оригинал и тот доширак, который продается в России, вкусы совершенно разные, совсем разные. Вот такая вот интересная история про доширак. Так что ребята, которые придумали вот такой вид рамёнов, разбогатели не у себя в стране, а вот именно в России, за счет России. Так, следующий рамен тоже от компании Пальду, Вангтукон. Означает это слово, что большая такая крышка, потому что обычно такие вот рамены, которые нужно просто заливать кипятком, они такие небольшие, или вот квадратные, тоже небольшие, а здесь такую сделали прям массивную чашечку, тарелочку с большой крышкой. Вкус здесь у меня кимчи. И почему я купила вкус кимчи, опять же, из-за ваших комментариев. Девушка мне написала: скажите, вот я купила кимчи рамен, попробовала, он был очень кислый, может посоветуете какой-то другой. Любой кимчи, неважно, просто кимчи, суп из кимчи, либо рамен из кимчи, он будет кислый, другого вкуса вы не найдете. Почему он кислый? Потому что само вот это кимчи, оно кислое. Я недавно выставляла видео, как мы готовим кимчи, и говорила, что вот эта вся капуста, которая в соли, в соусе, там еще зелени много, это все стоит при комнатной температуре почти неделю, некоторые даже держат больше. И это же все киснет, это все бродит, поэтому кимчи, оно всегда кислое. Если вам не нравится этот вкус, например, как делаю я. Когда я готовлю кимчи-суп, даже когда я снимала для вас видео, я вам показала кадры именно такого традиционного, более-менее способа приготовления. Но за кадром я добавила еще сахар, потому что я тоже не люблю, не всегда, точнее, люблю вот именно кислый вкус кимчи. Поэтому я добавляю немного сахара, мне нравится так больше. Также, мне кажется, можно и с раменом. Мы сегодня, кстати, попробуем. Заварю его и добавлю немножечко сахара. Вкус поменяется, и для меня он становится еще более насыщенным, например, кимчи-суп. Он вместе с сахаром более насыщенный, как-то как будто бы открывается вкус кимчи. Но моим домашним не всегда это нравится. Поэтому, конечно же, вкусы у всех разные, но если вы хотите именно вот кимчи какой-то рамен, то советую вам, можете добавить немножечко сахара, будет вкуснее. Но какого-то другого вкуса кимчи рамена вы не найдете, он будет всегда кислый. По поводу состава в рамене. Насчет ваших ешек, химии каких-то вот входящих в состав рамена, конечно же, в любой лапше быстрого питания есть добавки. Да не только в лапше, да мне кажется, сейчас везде есть какие-то добавки. Разница только в производителе, мне кажется, потому что есть такие производители, которые абсолютно не думают о потребителях и суют вообще все, что попало, всякий мусор туда. Опять же, чтобы не углубляться в это, я остановлюсь только на раменах. Корейские рамены. Состав. Лапша. Она либо бывает из картофельной муки, либо из пшеничной. Ее сушат, либо жарят. Если вы хотите более здоровое, то выбирайте те рамены, в которых лапша сушеная. То есть она не обработанная, ни в масле, нигде. Дальше по поводу приправ. Овощи. Овощи натуральные. Нарезаются, сушатся. Кстати, по поводу вот овощей и добавок, очень тоже интересно есть разговоры. Я уже когда заварю рамен, вам расскажу. Дальше. Приправы, соли всякие, красители, конечно, они есть. Даже если в составе написано, что используются натуральные красители, конечно же, они не просто взяли из какого-то овоща красители, тут же вбухали там куда-то в лапшу. Нет, конечно, она обрабатывается, то есть фактически она превращается в химию, естественно. Но если вы прям очень переживаете и категорически отказываетесь от таких непонятных добавок, непонятных химических добавках, то в рамене, не только в рамене, в Корее есть контроль качества, который называется по-корейски хесап, вот такая вот
маркировка. Я не знаю, как в России или в других странах, в Корее именно HESAP вот это. Если вы хотите кушать что-то здоровое, что-то не то, что здоровое. HESAP эта марка означает то, что да, есть здесь добавки какие-то, множество добавок, но их можно потреблять часто и ничего с вами не случится страшного. Поэтому, если вы хотите более-менее здоровый рамен, то ищите маркировку HESAP. То есть, кстати, я купила именно по льду, два, точнее, рамена по льду. Здесь я не нашла почему-то этой маркировки. То есть, где-то есть, где-то нет. Но, что интересно, корейцы вообще не заморачиваются о составе. Потому что мне кажется, что вредно все абсолютно, но вредно, если это кушать постоянно. Вы же не едите рамьон на протяжении 10 лет на завтрак, обед и ужин, правильно? Если вы покушаете, например, я ем его раз в 2 недели, я могу покушать, это очень вкусно. Поэтому я, и снимая видео, не могу вам, не то что не я могу, но я не хочу показать, например, сравнить сразу 10 раменов разной марки, например, кимчи рамен разной марки, разных 10 марок. Я не хочу этого делать, потому что реально в большом количестве это вредно. Но если вы хотите просто попробовать рамен, ничего с вами не случится. Мне кажется, если есть его раз в полгода, просто из-за интереса вообще не... Зачем смотреть на состав? Тем более, что если будет маркировка HESAP. Поэтому, конечно же, вредно все. Поэтому кушать нужно все в разумных рамках. Даже есть такая химия, те люди, которые говорят, мы категорически не едим химию. Большинство из них, конечно, ее едят. Она есть везде вокруг нас, даже в той же самой соли есть чистая соль, а есть соль для мяса или для рыбки, которой все мы с вами пользуемся. Но в этой соли, она уже не чистая, там уже есть химия. Мы не умираем, ничего с нами не случается, поэтому... Ребята, проверяйте, если вы действительно сильно заморочены по поводу составов, то корейский рамьон, пожалуйста, вот маркировочка HESAP, кушайте спокойно, ничего с вами не случится. Они очень вкусные. Кстати, доширака тоже есть, у доширака точнее, есть вкус кимчи. Я его пробовала, он очень вкусный, но так как я сказала, что в Корее он особо не популярный, я вот... В нашем городе мы проехались по нескольким магазинам, я даже не нашла этого вкуса, нашла только вкус говядины. Ну ничего, будем сегодня пробовать, потому что все равно я, конечно же, помню наш вкус нашего доширака с говядиной. Будем сегодня сравнивать. Так, ну что, буду заваривать рамьон, буду немножечко рассказывать про вкус и, конечно же, как сказала, проэкспериментируем с сахаром, с кимчи рамьоном. Посмотрим, что у нас из этого получится. Так, ну что, наш рамьон заварился. Начну с кимчи рамьона. Уже даже после заваривания, пока еще не попробовала я, уже запах такой кисленькой капусты. Как я и говорила, из-за кимчи это все происходит. Пахнет вкусно. Так, начнем мы с бульона. Красный бульон такой насыщенный, кстати, очень много зеленого лука здесь. Вкусный, такой ярко выраженный вкус кимчи. Конечно же, кислый. Я бы не сказала, что вот в этом варианте от компании по льду он слишком кислый. Потому что когда я ела доширак со вкусом кимчи, было прям намного-намного кислее. Теперь, как и обещала, давайте попробуем с сахаром. Честно, когда я готовлю суп из кимчи, добавлю вот немножечко буквально. Когда я готовлю суп из кимчи, я всегда добавляю на вот большую кастрюлю, я всегда добавляю пол столовой ложки сахара. И вкус совершенно меняется. Попробуйте. Мне кажется, вот если для вас вкус бульона из кимчи слишком кислый, то вот с добавлением сахара вам очень понравится. Так, хорошенько перемешаем. Кстати, в таком формате рамен, таких коп-раменах, вот что здесь лапша намного-намного тоньше, чем в тех раменах, которые нужно варить на газе. Там она потолще. Так. Вкус совершенно меняется. Не то, что совершенно прям меняется. Есть во рту вкус кимчи, привкус кимчи, но уже не такой кислый, как был до этого. Поэтому вот советую, попробуйте. Добавьте немножечко сахара. Мне кажется, вам понравится. Так, попробуем лапшу. Кимчи здесь тоже очень много, но очень-очень мелко нарезано.
Ничего другого я здесь не вижу. Очень много кимчи, зеленого лука, морковки как таковой я здесь не вижу. Так, попробуем. Очень вкусная лапша. Очень. Мне даже вкус этой лапши напоминает нашу. Вот от дошираков, от роллтонов. Мне, кстати, вот сам роллтон, вот заварной, он мне не нравится. А вот просто вот сама отварная вот эта лапша из роллтона очень-очень вкусная. Вот очень сильно напоминает вкус вот этой лапши роллтон. Хотя здесь лапша не яичная, но вкус очень похож. Вкусно, остренько. Помимо того, что еда, которая содержит в себе кимчи, она будет кислая, она еще и будет острая, потому что именно из пекинской капусты кимчи оно всегда острое. Всегда, потому что добавляется очень-очень много красного перца, как вот вы видели в предыдущем видео. Лапша супер вкусная. Ощущение, что это яичная лапша. Бульон тоже. Вообще, в принципе, здесь не так сильно выражен этот кислый вкус, поэтому вкус бульона мне понравился и до добавления сахара, и сейчас тоже очень вкусно. Но те, кто не любит острую еду, немножечко поосторожнее, потому что во рту не горит, а вот в груди уже прям так хорошо нагрелось все. Так, сейчас я хочу попробовать доширак. Ела его именно вот корейский, только со вкусом кимчи. Сейчас буду пробовать со вкусом мяса. Кстати, насчет добавок вот этих всех, насчет составов в рамьоне я забыла сказать. Насчет мяса. Овощи здесь натуральные, сушеные овощи. Но мясо, оно, конечно же, соевое. В Корее все рамьоны имеют, 99% они имеют стандартную цену. Неважно, какой рамен, какой марки, почти все стандартная цена, всегда она не меняется. Она может быть стать немножечко выше, но не совсем, она не ощущается, вот эта разница. Почему? От чего вообще зависит цена? От того, какую цену вбухали вот в состав, правильно, лапши, морковь, там, не знаю, мясо, лук зеленый. Например, дают $3, вот стоит $3 рамен в магазине. То есть то, что находится у нас внутри, точнее, что находится в рамене внутри, они не могут потратить больше. Но в этот год, например, морковь может стоить столько-то. На следующий год она может подняться в 2 раза в цене в магазине. Но цена на рамен, она-то не меняется. Тогда вот что делать? Как делать? Они начинают добавлять какие-то добавки. Вот, пожалуйста, вам и всякие добавки. Потому что стараются, конечно, производители не менять вкуса, чтобы у людей в голове вот говяжий доширак, они уже знали, как в Макдональдсе, знаете, уже знаем вкус, мы знаем, что мы покупаем. Если он будет сильно меняться, то, конечно же, и спрос на него упадет. Но этот рамьон от компании Пальдо, Бang Туконг Рамьон, он не меняется никогда. Вне зависимости от цен на продукты, на овощи, там, на муку, неважно, он не меняется никогда, поэтому корейцы его просто обожают. Он всегда такой вот стандартный вкус идет. Так. В этом варианте совершенно разный вкус, совершенно другой вкус лапши, чем в первом. Здесь она какая-то такая простая, что ли, как будто бы немного такой дешевый совсем вкус. Здесь она прям как будто бы яичная была в первом варианте, здесь она обычная. Она даже толком и не пропиталась вот этими специями, хотя прилично дольше, чем первый вариант. Она у меня стояла в своем бульоне, соке. Лапша мне не очень понравилась. Ну, бульон, как всегда. В корейских вообще раменах, мне кажется, в 99 случаях всегда бульон шикарный, насыщенный, вкусный. Немного островатый. Но первый вариант, конечно, был острее. Много моркови, редиски, шариков вот этого вот соевого мяса, очень много. Но бульон, он вкусный, да? Но по цвету он какой-то, как будто бы не насыщенный. Бульон нравится мне намного больше, чем лапша сама. Лапша какая-то, она безвкусная и какая-то, не знаю, вообще мне не понравилась лапша.
Хотя тот же самый доширак, но со вкусом кимчи, когда я ела, и вот бульон был шикарный, и лапша вкусная. Наверное, все-таки тот состав вот этих вот добавок, порошочков в варианте с кимчи, они, наверное, были более насыщенные, плюс вот эта вот кислота сильно пропитала лапшу, поэтому был совершенно другой вкус. Я еще хотела сказать очень такую интересную вещь по поводу вот этих самых добавок, вкусовых добавок. Как я уже сказала, корейцы вообще не заморачиваются по поводу составов в рамьонах, они просто это любят, они кушают. И, кстати, сами корейцы, они тоже часто это не едят, поэтому вам напоминаю, что кушать можно все, но в меру. Во всем мире, конечно же, каждый знает, есть 4 вкуса. Сладкий, соленый, горький, кислый. Но в Корее есть еще и острый вкус, то есть 5 вкусов есть. Из-за вот этих вот всяких добавок, которые, даже вот возьмем тот же самый рамьон, не буду далеко уходить, глюконат натрия добавляют, да, вот этот вкус. В Корее появился вот из-за этого вот, из-за вот этих добавок вкусовых, появился новый официальный вкус. То есть вот в Корее было 5 вкусов, сладкий, кислый, острый, горький и соленый, и сейчас появился официальный новый вкус. По-корейски это звучит как камчильмат. Если переводить на русский, то это такой приятный вкус, такой манящий вкус. Вот как-то так это все переводится. То есть, что это за вкус? Например, готовят они какой-то суп. Готовят суп, попробовали бульон, и кажется им, что чего-то не хватает. Ну, мне кажется, у всех такое было, что пробуем, чего-то не хватает. И мы что делаем? Мы решаем добавить что-то еще, какую-то приправку, либо еще перчика, либо еще что-то. И вкус, конечно, меняется. И вот этот вот приятный вкус, когда вы что-то добавили, и для вас это все идеальный вкус, все, суп готов, он идеальный, это и есть для корейцев гамчильмат. Поэтому в Корее 6 официальных вкусов. Кстати, насчет вот этого гамчильмата, с английского он кажется умами. Как вообще появился этот вкус? Появился он в Японии. В Японии вот один человек, он выделил из дащимы, знаете, да, дащима это сорт морской капусты. Добавляют часто в бульон для более такого насыщенного вкуса. Вот из этой дащимы он вывел какую-то часть вкуса, вот, глюконат натрия, и начались эти добавки. Вот это и называется в Корее гамчильмат. Такой манящий, приятный вкус. Если рассуждать как кореец, то для меня как раз-таки гамчильмат это вот кимчи-суп, когда я добавляю в него сахар и пробую этот бульон после сахара, для меня это гамчильмат, для меня это приятный вкус, для меня это 100% идеальный кимчи. Так что если вы все еще хотите попробовать рамьон со вкусом кимчи, вот, пожалуйста. Кстати, тот вкус, о котором вот девушка мне писала от компании Nongshim, он тоже очень вкусный. Nongshim очень популярная компания, у них очень вкусные рамьоны. Просто можете купить еще раз и попробовать сделать, как я, добавить немного сахара. Вот видите, вкус будет совершенно другим. Мне кажется, что понравится. И еще напоследок еще писали, где же взять такой либо такой вариант рамьона, где же его купить. Уже отвечала и скажу еще раз. Множество сайтов. Множество сайтов есть в России, интернет-магазинов корейских продуктов. Посмотрите, я тоже смотрела, там выбор богатый, честно, там можно очень многое найти. Кстати, то же самое можно и кочуджанг найти, вот этот соус из острого перца. Если вы его приобретете, он, кстати, кажется, называется, если я не ошибаюсь, чим-чим, что ли он называется в России, русскими буквами. Приобретите, потому что супер много рецептов в Корее, в которых вот, нужно присутствие вот этого вот соуса. Также и рамьоны. Очень богатый выбор именно вот точнее, российских интернет-магазинах. Я проверяла, так что посмотрите. Мне кажется, сейчас по интернету можно заказать все и отовсюду. Покупайте, пробуйте. Тяжело было делать сегодня видео, потому что все вот эти химические добавки, это все очень тяжелая тема. Углубляться в это не хотела. Надеюсь, что рассказала
все понятно, все было информативно, так что пишите, подписывайтесь, ставьте лайки, возвращайтесь на мой канал, потому что будет еще очень много вкусных рецептов и очень много интересных историй. Всем пока-пока!